Тёма, просто вставай! Тёма, вставай! Тёма, да ты опаздываешь! Ты почему еще не переоделся? Мне такой сон приснился. Да ладно тебе! Смотри, кто к нам пришел. Привет! Давай на счет три ты скажешь свое имя. Один, два, три. Вау, какое замечательное имя! Ребята, тревога, пожар. Отлично. Снимаем. Снимаем. Бежим. Меня зовут Корчевая Зоя, и мне 12 лет. Живу я в городе Москва, учусь в 6 классе. В свободное время гуляю с подругами, занимаюсь танцами, вокалом. В космосе, звезды и кометы. В космосе, разные планеты. Было неплохо. Слушайте, прям, ну, клево, неплохо. Сейчас еще раз снимем. Зоя, смотри, когда очень сильно улыбаешься, глаз вообще совершенно не видно. На вас же, чтобы детки видели глазки. Привет. Поэтому ты улыбайся, но лучше, мягче, чтобы это не была агрессивная улыбка, оскал, да, как будто мышь, которая целится на сыр. А мягкая, да, более такая нежная улыбка. В космосе, звезды и кометы. В космосе, разные планеты. А еще я участвую в детском проекте «Кукутики». Мы ку-ку-ку-ку-кукутики, нас зовут кукутики. Кукутики! На столе стоял компот, но компота нет, и вот я стою, разинув рот. Кто же выпил мой компот? Знай, это папа! Снимаем. Проходим, проходим, проходим. У меня есть три домашних питомца. Кот Фима, черепаха Торпеда и кошка Маська. Я их очень сильно люблю. Снимаем. Нет, компота я не пил, я за хлебом уходил, что стоишь, разинув рот. Нет, не пил я твой компот. С 4 лет я ходила на народные танцы. И так это продлилось до 7 лет. С 7 лет я начала ходить на спортивные бальные. Снимаем. Пам-парам, пам-парам, все в ракету по местам. Мы планету выбираем, мы на кнопку нажимаем. На Венеру полетим, на Венеру поглядим. Еще я бы хотела поучаствовать в проекте «Голос, дети» и принять там участие. Снег белее молока, легкий словно облака, снега целая гора. Лепим мы снеговика, лепим мы снеговика посреди двора. На столе стоял компот, но компота нет, и вот я стою, разинув рот. Кто же выпил мой компот? Тетя! Йо-хо-хо! Е-хе-хей! Что же у нас в сундуке? Что же у нас в сундуке? Зоя, что же у нас в сундуке? Что же у нас в сундуке? Что же у нас в сундуке?
крылышками помашем. Выше, выше, высоко, поднимаемся легко. На воздушном шаре мы летаем. Выше, выше, высоко, поднимаемся легко. У меня есть три брата. Это старший Семен, старший еще один Яков и младший мой любимый брат, как и все, Савелий. Стоял компот, но компота нет, и вот я стою, разинув рот. Кто же выпил мой компот? Знай, это брат. Все, спасибо, до свидания.